Hyundai Creta, 18 год, передний привод. В общем, проблема такая. Рулем крутишь, когда без разницы, заведенная, не заведенная. У нее такой стук. Вот. Без разницы, в каком положении руль. Стук этот вылазит. Ну, по ощущениям, как будто вот здесь, где у него электроусилитель идет. Вот так нету. Ну, что-то проходит, но нет. Вот как бы подкусывает, блядь, как будто либо пластмасска, либо резинка. Тянешь, оно тык, щелкает. Тык. Тык. Вот что это может быть? Что-то уже поднадоело, но она вроде сильнее не становится. Но все стабильнее и стабильнее. Раньше на какое-то время пропадало, сейчас уже постоянно. Во. Иногда пропадает. Наконечники рулевые все смотрел, там вроде как ничего нету, никаких люфтов, ни это, ни подкусывания, ничего. Вот именно где-то вот где электроусилитель сам стоит. В общем, кто знает, напишите, что за проблема.